Холода приносят с собой простуду со всеми ее симптомами. Это температура, кашель, насморк, больное горло. Если простуда опустилась вниз, то начинается сильный кашель. Разные сиропы от кашля, которые продаются в аптеках, зачастую малоэффективны, стоят дорого и больно бьют по карману. И тогда на помощь приходят бабушкины рецепты. Сегодня мы расскажем о некоторых из них. Рецепт номер 1. Пихтовое масло. От сухого кашля при бронхите помогает растирание грудной клетки пихтовым маслом. Берем внутренной свиной жир, пол чайной ложки. Он очень долго удерживает тепло и стимулирует кровоток. Пихтовое масло, пол чайной ложки. Масло обладает обезболивающим, противовоспалительным действием. Перемешиваем. Наносим на ладони и растираем грудь, спину и стопы. Укрываемся шерстяным платком и ложимся спать. Помогает практически с первого раза. Рецепт номер 2. Лепешка из меда с горчицей. Берем мед 1 столовую ложку, муку 1 столовую ложку, горчицу порошок 1 столовую ложку, растительное масло 1 столовую ложку. Все составляющие тщательно смешать, затем отправить в духовой шкаф на 5 минут. После того, как масса приобретет коричневый оттенок, ее можно доставать. Получившуюся смесь следует разделить на 2 части, немного остудив, ставить компресс. Медовая лепешка с добавлением горчичного порошка снижает воспалительные процессы, избавляет от отечности, улучшает кровообращение в легких и бронхах. Поэтому данное лечение широко применяют при заболеваниях дыхательной системы. После снятия лепешки осмотрите кожные покровы, особенно если это ребенок. При чрезмерно выраженном покраснении следует сократить продолжительность процедуры, иначе появится риск получить ожог. Рецепт номер 3. Черная редька с медом. Антисептические свойства черной редьки придают лизоцеймы и гликозиды, вещества, подавляющие размножение бактерий и грибков, благодаря чему черную редьку называют природным антибиотиком. Сок черной редьки отлично справляется с кашлем, особенно в сочетании с медом. Редька разрезается пополам, в центре делается углубление, в которое кладут мед. Через некоторое время в этом месте образуется целебный сироп, который выпивают и повторяют процедуру сначала. Рецепт номер 4. Лук и сахар. Это сильное противовирусное средство демонстрирует наибольшую эффективность в самом начале развития заболевания, когда начинают появляться первые симптомы. Кроме того, оно снижает риск возникновения осложнений. Сок лука ускоряет разжижение и отхаркивание накопившейся мокроты. Берем воду 100 грамм, сахар 100 грамм, среднюю луковицу 1 штуку, ее мелко нарезать. Варить как варенье. Принимать детям с 2 лет 1 чайную ложку. Взрослым 1 столовую ложку 4-5 раз в день. Это очень хорошее средство. Рецепт номер 5. Молоко с бананом. Этот дуэт поможет избавиться от самых сильных приступов кашля при простуде, гриппе, бронхите и других заболеваниях дыхательных путей. Каждый из этих продуктов обладает целебными свойствами, а в тандеме они усиливают пользу друг друга. Готовить смесь нужно перед каждым употреблением. Она должна быть свежей. Взбиваем в блендере, разминаем вилкой или перетираем через сито мякоть 2 спелых бананов. Полученное пюре заливаем 200 мл горячего кипяченого молока. Охлаждаем смесь. Принимаем в течение дня через каждые 3 часа по 2 столовые ложки. Рецепт номер 6. Имбирные леденцы. Уникальные составляющие имбиря делают его не только средством, способным быстро остановить кашель, но настоящим лекарством, влияющим непосредственно на причину его появления. Отличным средством от сухого и резкого кашля является обычный жженый сахар, из которого легко сделать леденцы в домашних условиях. Но леденцы от кашля с имбирем – намного более эффективное средство. Чтобы их приготовить, надо выдавить имбирный сок. Для этого натрите 2 см имбиря на мелкой терке. Затем выдавите сок через несколько слоев марли. Можно добавить такое же количество лимонного сока, который обладает бактерицидными свойствами и укрепляет иммунитет. Стакан обычного сахара надо расплавить на медленном огне и довести до золотистого цвета. Добавить имбирные и лимонные соки, перемешать и разлить по формочкам. При сильных приступах можно растворить леденец в стакане теплой воды или молока и выпить как микстуру. Будьте здоровы! Пишите в комментариях, помогли ли вам эти рецепты. Если видео вам понравилось, ставьте лайк и поделитесь им с вашими друзьями. Подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.